Вітаю з вами телеканал ОТБ. Програма Тема дня. І я ведуча Наталя Кантимир. І сьогодні традиційно у вівторок ми продовжуємо говорити про земельне законодавство і тема сьогоднішньої нашої програми об'єднання і поділ земельних ділянок та їх державна реєстрація. І зустрічайте у нас у гостях наш постійний експерт з питань земельного законодавства Світлана Євдокименко, директор державного підприємства Харківський науково-дослідний та проектний інститут землеустрою, кандидат юридичних наук. Вітаю Добрий вас. вечір. Отже, ми завжди з вами починаємо з питань, які нам надсилають наші глядачі. І сьогодні не виняток. Ми відповімо Івану Володим... Іва... Іванову Володимиру, який питає: ну, таке, довга історія. Мені у спадок від батьків залишилася одна-друга частина будинку. Будинок будували мої батьки разом із сусідом ще у 50-ті роки. Для забудови було виділено земельну ділянку площею 21% сотка на двох. Будинок має одну спільну стіну. Коли Умер сусід, його син продав свою частину будинку. З новим сусідом ми вирішили приватизувати земельну ділянку. Наші квартири мають окремі входи з вулиці. Непорозумінь по спільній межі земельних ділянок немає. Всі комунікації окремо. Селищна рада дала дозвіл розробляти документи на приватизацію лише на 15 соток землі на двох. Виникає питання, куди подінеться решта 6 соток. Більше 50 років мої батьки і я користувалися 10 сотками землі, а тепер за новим рішенням на одного господаря виділяється 7,5 соток. Будинок розташований середині вулиці. Що буде з цими зайвими 6 сотками, якщо за документами вони вже не будуть належати нам? І чи не ущемляють мої права, якщо згідно із законом власник має право приватизувати на себе 15 соток? Вот такое долгое питание. Да, вопрос очень длинный, но в общем-то очень распространенный. Гражданам Украины по решению органов исполнительной власти и органов местного самоуправления могут передаваться бесплатно в собственность или аренду для строительства, обслуживания жилого дома, хозяйственных построек, гаражного строительства в пределах норм определенных Земельным кодексом Украины. Сверх норм бесплатные. Передачі граждані можуть приобрітати собственність только по гражданско правовим договорам, так є до речі, стаття, яка це регулює. Хотілося б, щоб ми її побачили на екрані. Які розміри взагалі безоплатної передачі земельних ділянок громадянам? Граждані України мають право на безплатну передачу земельних участків. Земель. государственной коммунальной собственности для строительства и обслуживания жилого дома, хозяйственных зданий и гаражных и сооружений. И нормативы такие. В селах это не более 0,25 гектара, в поселках 0,15 гектара и в городах 0,10 гектара сотых гектара. Следовательно, действующим законодательством определены нормативы для целого участка, а не для его части под домом. Возможность выделения в натуре и приватизации земельного участка под частью дома действующим законодательством не определено. Угу. Ну, зараз хочу також попросити показати на екран те законодавство, яким це все регулюється. А як бути у даному випадку, про який ми говоримо? В случаї возникновения общей долівої собственності на жилой дом, возникает і долевая долевая, общая долевая собственность на земельний участок. на котором он размещен. При этом доля э, в собственности на земельный участок, как правило, пропорциональна площади э, доли в, собственно, в собственности дома. Но по договоренности со владельцами эта доля э, может э, иметь немножко другие пропорциональные э, цифры. Э, что касается остальной части земельного участка, то есть более 0,15 гектара, то он может быть разделен в натуре между совладельцами, и каждый из этих совладельцев имеет право приватизировать по другим целевым направлениям. Ну, например, для ведения личного подсобного хозяйства. Угу. а если стена этого будинку спильна, но все же таки эти помещения, этим помещениям присвоены разные адресы? Вот это очень интересный вопрос. Это как бы один из выходов из сложившейся ситуации по тому вопросу, который нам задавали. Это, конечно, более сложный и длительный вариант, но он приносит, в общем-то, возможность все-таки иметь не половину, а 15 суток. При возможности разделения в доме, дома с выделением каждой части в отдельные домовладения, но при этом э, нужны отдельные адреса, регистрация отдельных адресов и э, регистрация этих адресов в БТИ как отдельные домовладения. На основании этого можно э, осуществлять и разделение земельных участков. Э, то есть выделять земельный участок, его части в отдельный земельный участок. В этом случае приватизация уже осуществляется отдельно каждого земельного участка для каждого домовладения. Ну, естественно, уже в этом случае каждый собственник получает не половину, а получает 15 соток. Но ну, это в этом случае, если да, есть общая стена, но у каждого раздельный адрес, зарегистрированный в БТИ, и правильно оформленная земля с выделением ее земельний участок при Ну, я сподіваюся, ми дали вичерпну достатню відповідь нашому глядачеві. Сьогодні ми починаємо, як я сказала, розглядати тему об'єднання і поділ земельних ділянок та їх державна реєстрація. От, якщо земельна ділянка людини перебуває у спільній власності, вона хоче її виділити свою частку, і тоді вона зустрінеться обов'язково з необхідністю її виділення в окремий об'єкт нерухомості. Отже, давайте почнемо із поділу земельной ділянки, когда возникает право спільної власності. Она возникает при принятии наследства одного земельного участка одним или более лицами. Или приобретение в собственность одного земельного участка одним, вернее, двумя или более лицами по гражданско-правовым соглашением при добровольном объединении с собственниками принадлежащих им земельных участков и по решению суда. Угу. Хотелось бы заметить, что и э, разделение земельных участков, и отчуждение доли земельного участка, переданного в общую собственность, возможно только при наличии технических и правовых оснований. Это является обязательным условием, что такие основания должны быть. Угу. Ну, чи можете навести какой-то приклад, чтобы было больше, зрозумело? Э, например, Приусадебный земельный участок находится в общей собственности нескольких лиц, а разделение осуществить невозможно, в связи с тем, что в генеральном плане застройки этого населенного пункта в данном месте по техническим нормам может быть только один приусадебный участок с одним выходом на улицу. Ну, а на один участок э, в размере земельной доли есть такая возможность, и здесь он может быть поделен между сколько угодно совладельцами без ограничений. Угу. А в каких э, выпадках бывается выделение участка або э, подел? Выделение доли, разделение в зависимости от вида собственности на земельный участок осуществляется путем разработки технической документации по землеустройству относительно разделения земельного участка. И происходит в таких случаях, как земельный участок находится в общей, совместной или долевой собственности, отчуждение части уже сложившегося земельного участка или по желанию владельца земельного участка. Ну и в результате выделения доли, разделения, объединения земельных участков им присваивается отдельный кадастровый номер. Угу. А что такое кадастровый номер земельной делянки? Это индивидуальный цифровой код земельного участка, который не повторяется по всей территории Украины формируется во время проведения кадастровой съемки и отображается в кадастровом плане и в технической документации по землеустройству. Кадастровый номер присваивается земельному участку при осуществлении его государственной регистрации и сохраняется за ним на протяжении всего времени его существования. Кадастровый номер присваивается независимо от формы собственности. Государственное, коммунальное или частное это не имеет значения. И определять, самое главное, присваивать кадастровый номер земельным участком возложено на территориальное представительство Государственного земельного агентства Украины. Как проходит объединение земельных делянок? Мы переходим к объединению земельных участков. Объединение земельных участков осуществляется по желанию владельцев. И может происходить только при условии зарегистрированного права собственности на смежные земельные участки, если у этих земельных участков одинаковое целевое назначение и оформляется на одно лицо. То есть за одним и тем же лицом закрепляется право собственности на все эти земельные участки. При объеднании и выделенне або выделенне частки, подделе земельной ділянки оформляется документация документации землеустрою, что для этого потрібно. Как всегда, необходим пакет документов, который необходим разработчику для того, чтобы осуществить эти операции. Нужно нотариальное заявление о выделении доли разделения или объединения земельного участка, государственный акт на право собственности или, как сейчас, 1 января 2013 года, свидетельство на право собственности и копия паспорта и идентификационного кода владельца земельного участка. Мы с вами часто говорим о про которые происходят в законодательстве. Вот у этой сфере за последний час они произошли? Да, с 1 января 2013 года произошли изменения в оформлении в сфере земельных отношений, которые претерпели значительные изменения и в оформлении права собственности на земельные участки. Так, я хочу попросить и показать да. на экране самое, самое это законодательство, так? Процедура стала несколько сложнее и вместе с тем более длительной. С 1 января 2013 года выдают свидетельства о праве собственности на земельный участок, а не государственный акт на право собственности, как это было раньше. Государственные акты на землю с этого момента, с 1 января 2013 года не выдаются. Но э, хочу успокоить у тех, у кого государственный акт, что государственный акт... Э, не теряет своей юридической силы и является действительным на сегодняшний день. Угу. А кем выдается свидетельство на право властности и в каких выпадках? Свидетельство на право собственности выдается Гос... УКР-госреестром при проведении государственной регистрации права собственности. И изготавливается только в случаях, в случаях приобретения права собственности на вновь сформированные земельные участки или вновь созданные? Ну, а именно отвод земельного участка из земель государственной коммунальной собственности и формирование земельного участка путем деления или объединения земельных участков ранее сформированных. Угу. А, как оформить право власности на земельную делянку? Для того, чтобы оформить право собственности на земельный участок. Ну, вначале, наверное, я скажу, что он состоит из двух этапов. Первый этап это оформление э, регистрации земельного участка и второй регистрация права собственности на земельный участок. Оформление права собственности на Землю включает в себя непосредственно регистрацию земельного участка в национальном. В национальной кадастровой системе, а э, завершением процедуры является регистрация права собственности в государственной регистрационной службе Украины. Процедура регистрации земельного участка также необходима при приватизации земельного участка, э, если это земли в государственной или коммунальной собственности. До чьей компетенции относится регистрация земельных делянок? Регистрация земельных участков по-прежнему относится к компетенции Государственного агентства земельных ресурсов Украины. Регистрация самого участка осуществляется кадастровым регистратором территориальных представительств Госземагентства. После регистрации можно идентифицировать в государственном кадастре, На публічної кадастрові карті, яку ми зараз можемо увидети на екрані. Адрес. Угу, так. Угу. Так. Я думаю, глядачі подивляться, так, якщо це цікаво, які можливості взагалі дає реєстрація права власності на земельну ділянку? Право собственності і другі мущественні права на недвижимость, ограничення цих прав, їх возникновение, переход. Прекращение ⁇ это все подлежит государственной регистрации. В случае возникновения права собственности и права пользования на земельный участок, собственникам или пользователям необходимо зарегистрировать свое право. Это является обязательным условием беспрепятственного пользования своими правами и хозяйствованием на своем земельном участке. Угу, так, до речі, на екрані також хочеться, щоб глядачі побачили, якою статтею це регулюється. Только после регистрации своих прав государственной, после государственной регистрации собственник или пользователь, допустим, собственник имеет право отчуждать. свои права в пользу других лиц. А пользователь вправе заключать договора на строительство, на сельскохозяйственные работы, то есть в зависимости от вида пользования этим земельным участком. При отчуждении земельного участка, то есть продаже или дарения, нотариус как государственный регистратор Приложение к нотариальному договору оформляет выписку из реестра права собственности. Які э, документы необходимы для виготовлення свидетельства про право власності? Значит, это решение органа исполнительной власти, органа местного самоуправления. об утверждении проекта землеустройства по отводу земельного участка и предоставление его в собственность в случае отвода, если это были земли государственной или коммунальной собственности. Документ, подтверждающий возникновение права собственности на ранее сложившийся земельный участок. То есть это либо государственный акт, либо свидетельство на правовластности. Это в случае формирования земельного участка путем деления или объединение земельных участков и выписка из государственного земельного кадастра. Ну, сейчас у нас, Обмаль, может быть, останется такое питание, а что такое взагали выписка с державного земельного кадастра? Ну, это один из основных документов, который необходим нотариусу, чтобы оформить нотариальный договор относительно земельного участка и внести в государственный реестр имущественных прав на недвижимое имущество. Выписка из земельного кадастра подтверждает кадастровый номер вашего участка, и в нем отображены все данные о земельном участке, внесенного в поземельную книгу. И выписка из государственного кадастра, земельного кадастра выдается территориальным органам. Государственного агентства земельных ресурсов Украины. Так, ну я е, думаю, що якщо в нас ще залишились якісь питання, ми їх обов'язково розглянемо наступного разу, тому що як завжди, наступного вівторка, о 19.40 ми будемо розглядати е, тему земельного законодавства. Ви можете насилати свої питання на адреси, які ви зараз побачите е, на екрані. Там же ви можете побачити і е, наші версії наших програм. Так, вони всі є. Ну і е, наступна тема це фермерське господарство. Я думаю, що ми її наступного разу розпочнемо. Я дякую вам за те. что ви до нас завітали, але час наш вже завершився. І да. нашим глядачам я також дякую. Це була програма тема дня на телеканале ОТБ. До побачення, до побачення.